Одесской юрокадемии торжественно наградили сотрудников районных и городских отделов РАГСов. Традиционно мы их называем ЗАГСами. Мероприятие было посвящено столетнему юбилею создания органов государственной регистрации актов гражданского состояния. Руководство вуза совместно с работниками Главного теруправления юстиции в Одесской области поздравили и наградили всех почетными грамотами за качественное предоставление услуг гражданам. Чествовали работников еще и потому, что Одесский областной РАГС в прошлом году по всем показателям занял лидирующие позиции. Мені дуже приємно сьогодні привітати своїх співробітників, да, всіх співробітників ДРАГСів, які не були сьогодні на святі, там, яких там по якимось причинам не вийшло приїхати. Мені дуже приємно їх було вітати в стінах юридичної академії, було дуже приємно те, що юридична академія, як завжди, нам допомогла свято зробити таким настоящим святом. Да? Ми спільно співпрацюємо з нашими друзями і партнерами юридичної академії, тому я хотів висловити слово подяки Сергію Васильовичу Ківалову, його колективу за те, що він може, робить, за те, що він завжди нам допомагає. Дуже приємно. Ми сьогодні тут в юридичній академії по приглашенню, по суті, празднування століття з дня ЗАГСа в Україні. З перших днів життя і до останніх наша служба рядом з чоловіком. Це незаметна, але потрібна професія. Многие не знають, що це не тільки праздник, це великий щоденний труд. На протяжении всей жизни люди обращаются в РАГСы при рождении ребенка, регистрации браков, смене фамилий. Именно здесь ведется первичный учет информации о человеке, которую запрашивают большинство госструктур. Одесская юракадемия осуществляет подготовку высококвалифицированных специалистов, которые могут работать в том числе в районных, городских отделениях и областных РАГСах. Юридична академія – це найбільший вуз в нашому регіоні, який готує та випускає юристів. Більшість яких є працівники системи, в тому числі системи юстиції. Тобто в нашій системі, якщо взяти за минулі роки, я так розумію, більше 50% працівників, які здобули вищу юридичну освіту саме в юридичній академії. І це місце таке знакове для нашої системи, я так розумію, для всіх юристів, які працюють в Одеській області. Руководство юракадемии обеспечивает стопроцентное трудоустройство студентов и выпускников. Только этой зимой более 100 студентов факультета гражданской и хозяйственной юстиции прошли практику в различных организациях системы юстиции по всей стране. Ежегодно сотни выпускников юракадемии становятся сотрудниками органов юстиции в разных регионах страны. Сегодня у нас очень значимое мероприятие, и мы совместно с Главным территориальным управлением юстиции при поддержке президента университета Сергея Васильевича Кивалова сегодня проводим празднование столетия создания органов государственной регистрации актов гражданского состояния. Сегодня мы в рамках нашего сотрудничества на базе университета прошло мероприятие, где лучших сотрудников отметили. Очень значимо, что проводится это мероприятие в стенах университета, потому что многие выпускники университета, в частности факультета гражданской и хозяйственной юстиции, являются сотрудниками вышеупомянутых органов. Кроме того, Министерство юстиции и Одесская юракадемия заключили договор, в рамках которого на базе университета успешно работает Южный региональный учебный методический кабинет Института права и последипломного образования Минюста.